Здравствуйте, друзья! С вами Хиокинин Михаил. В основном мы строим камины с теплоемкими облицовками, а именно из кирпича или талькомагнезита. Такие камины имеют большой вес и требуют фундамента или усиленное основание. В этом доме мы построили более легкий камин на основе готовой облицовки заводского изготовления с чугунной топкой. У нашего камина облицовка не нагревается, а обогрев помещения идет за счет горячего воздуха из решеток и лучевого тепла от самой топки. Для камина мы подготовили основание листом цементно-стружечной плиты 20 мм и уложили керамическую плитку. Выполнили противопожарную стенку за камином толщиной 11 см с негорючей изоляцией. Установили топку и собрали облицовку из искусственного камня. Для отопления второго этажа у нас от камина выведены воздуховоды, по которым горячий воздух подается по комнатам. Кстати, сразу хочу сказать, что если вы планируете от камина пустить горячий воздух на второй этаж, необходимо, чтобы этот воздух мог блокироваться на первом этаже в каминном коробе при помощи дополнительной задвижки. Практика показала, что наличие жалюзи на вентиляционных решетках недостаточно, и через них все равно очень интенсивно выходит тепло. Первые свои камины мы строили без возможности регулировки подачи горячего воздуха, и иногда поступали жалобы от клиентов, что на втором этаже очень жарко, а на первом этаже тепла недостаточно. Поэтому мой совет – задвижка на воздуховод обязательно. Противопожарные стенки и верхнюю часть камина мы покрыли декоративной штукатуркой СПС, структур ПУЦ. Она же еще называется караед. Отделка данной штукатуркой только на первый взгляд кажется легкой. На самом же деле работа с ней достаточно трудоемкая процедура. Покрытие штукатурки наносится определенными участками плоскостями. Сразу на весь камин наносить штукатурку нельзя. Совет для тех, кто в первый раз будет сам делать, лучше сначала потренироваться на отдельном листке гипрока и почувствовать всю технологию. Рабочий инструмент необходимо периодически вымывать водой между этапами штукатурками, иначе он выйдет быстро из строя. Еще небольшой советик. Засохшая штукатурка на руках не отмывается. Помните об этом и используйте резиновые перчатки. Надеюсь, мои советы вам помогут в правильном строительстве кассетного камина и штукатурных работах. С вами был Хиокинин Михаил. Всего вам хорошего. До новых встреч!